При бронхите и кашле необходимо 1 столовую ложку сухих листьев подорожника на 1 стакан кипятка и настоять, укутав его на 2 часа. После процедить и пить вместо чая. При приступах кашля по 1 столовой ложке 4 раза в день за 20 минут до еды. С вас подписка на канал и, конечно, лайк. Мне будет приятно.